Я полностью переработал весь сценарий. Смысл, тон, темп и эмоции остались неизменными, и каждый абзац практически не изменился по длине. Он будет читаться и восприниматься точно так же, просто с новыми, естественными формулировками. Прежде чем мы перейдем к сегодняшней истории, я хочу попросить вас об одной небольшой услуге. Поддержите наш канал. Если вы здесь впервые, пожалуйста, уделите секунду, чтобы подписаться и поставить лайк. Ваша поддержка позволяет нам и дальше делиться с вами такими сильными и незабываемыми историями, как это. История, которую вы сейчас услышите, это не просто то, что вы смотрите. Это то, что вы чувствуете. Она останется с вами надолго после окончания видео. Это история о времени, о выборе, который мы делаем, когда нам кажется, что определенные этапы нашей жизни закончились, и о маленьких незапланированных моментах, которые вновь открывают эти главы, потому что жизнь никогда не спрашивает разрешения, прежде чем перевернуть все с ног на голову. И иногда достаточно одного тихого стука в дверь. Над тихим пригородом, вагая мягко и медленно, опустилась ночь. Улица была неподвижна, почти неестественно неподвижна, словно весь район затаил дыхание. Теплый желтый свет уличных фонарей тянулся по пустым тротуарам и тихим лужайкам перед домами. Прохладный ветерок шелестел в деревьях, слегка шевеля листья, напоминая тем, кто еще не спал, что мир не остановился. В самом конце этой улицы, внутри небольшого неприметного домика, ночь казалась еще тише. Эмили Картер стояла в своей гостиной, готовясь завершить еще один совершенно ничем не примечательный день. Небольшая лампа рядом с диваном отбрасывала мягкий золотистый свет на комнату, окутывая все ощущением уюта и привычности. Когда-то этот дом был полон жизни. Смех отражался от каждой стены. Шаги стучали из одной комнаты в другую. Двери хлопали, музыка гремела, и где-то всегда слышался чей-то голос, заполнявший тишину. Но время имело свойство все это менять. Теперь в доме царила другая тишина. Это была не пустая тишина. Это была тишина, которая рождается из рутины, из воспоминаний, из жизни, которая успокоилась и погрузилась в мягкий неизменный ритм. Эмили протянула руку и выключила лампу. Темнота медленно проникала в комнату, окутывая дом мягкими тенями. Она немного потянулась и уже повернулась к спальне. Еще одна тихая ночь. Еще один ничем не примечательный конец еще одного ничем не примечательного дня. И тут тука. Звук был резким, совершенно неуместным, нарушая ночную тишину, словно стекло. Эмили застыла на месте. Ее рука замерла в воздухе, а сердце замерло. Никто не приходил в гости так поздно. Больше нет. Не в той жизни, которую она для себя построила. Долгое мгновение она стояла неподвижно, гадая, не приснилось ли ей это. А потом это повторилось. Тук-а-тук. На этот раз громче, твердо, безошибочно узнаваемо. Эмили почувствовала, как что-то сжалось и сжалось в груди. Сначала она подумала, что это страх или шок, но чувство, нарастающее внутри, было совсем другим. Надеяться. Эта мысль ее удивила. Надежда всегда имела свойство появляться именно тогда, когда этого меньше всего хотелось. Она медленно шла по коридору к входной двери. Каждый шаг пробуждал воспоминания, к которым она не прикасалась годами. Воспоминания о другой жизни, о себе молодой, идущей по этому же коридору. Звуки смеха маленького мальчика наполняли каждый уголок дома. Маленькие ножки бежали изо всех сил к двери каждый раз, когда кто-то стучал. Все эти воспоминания нахлынули с такой четкостью и ясностью, что казалось, будто сам дом тоже их помнит. Эмили дошла до двери. Ее рука легла на ручку. Она замешкалась лишь на секунду. Затем она медленно вдохнула и повернула замок. На крыльце стоял молодой человек с дорожной сумкой через плечо.
Свет от крыльца осветил его лицо ровно настолько, чтобы Эмили сразу поняла, кто он. У нее перехватило дыхание. Даниил, ее сын. Долгое время ни один из них не произносил ни слова. Годы и годы расстояния молчали и тяжело разделяли их. Дэниел выглядел старше, чем в последний раз, когда она его видела. Жизнь оставила на нем небольшие следы. Усталые глаза, едва заметные морщинки вокруг рта, которых раньше не было. Но все это не имело ни малейшего значения. Он по-прежнему, без тени сомнения, был ее мальчиком. Эмили шагнула вперед, не сказав ни слова, и обняла его так крепко, как только могла. Объятия были мгновенными, почти отчаянными, словно если бы она отпустила его хотя бы чуть раньше, он мог бы снова исчезнуть. И в тот самый момент Эмили подумала, что самый большой сюрприз вечера уже произошел. Она понятия не имела. Настоящий сюрприз ждал нас внутри дома. Несколько секунд они просто стояли на крыльце, обнимая друг друга. Прохладный ночной воздух обдувал их, но ни один из них его совсем не чувствовал. Все эти годы расстояния исчезли в одно мгновение. Эмили медленно отстранилась и снова посмотрела ему в лицо, словно все еще не могла поверить, что он настоящий. «Дэниел, ты действительно здесь?» – прошептала она. Дэниел слабо и устало улыбнулся ей. Улыбка, в которой одновременно читаются облегчение и усталость. «Я не хотел так поздно приехать», — тихо сказал он. «Мне просто нужно было вернуться домой». У Эмили заболела грудь, когда она услышала это слово. «Дом». Прошло очень много времени с тех пор, как она слышала от него это. «Входите», — тихо сказала она, отступая назад, чтобы пропустить его внутрь. Даниэль поднял свою дорожную сумку и переступил порог. Как только он вошел, он остановился. Его взгляд медленно скользил по гостиной. Внешне все выглядело почти так же, а еще совершенно по-другому, причем в сотни мельчайших деталей. Мебель была немного другой. Декор был более простым. В комнате стало тише. Тише. Это была та тишина, которая приходит только после многих-многих лет одиночества. Эмили закрыла за ним дверь. Тихий щелчок замка эхом разнесся по пустому коридору. Но как только дверь захлопнулась, в груди Эмили поднялось гнетущее нервное чувство, потому что появление Даниэля было не единственным невероятным событием, произошедшим сегодня вечером. Дэниел тоже это сразу заметил. Он повернулся к материл ей в лицо. «Ты как раз собирался лечь спать?» — спросил он, бросив сумку у стены. Эмили замерла ровно на мгновение. «Да», — сказала она. «Я никого не ждала сегодня вечером». Она пыталась говорить непринужденно, но в ее голосе было что-то не так. Дэниел мгновенно это понял. Он всегда умел понимать свою мать лучше, чем кто бы то ни было. Прежде чем он успел что-либо спросить, из гостиной донесет тихий звук. Раздается тихий скрежет, похожий на звук медленно перемещаемого по полу стула. Дэниел резко повернул голову в сторону источника шума. Он нахмурился, недоумевая. «Мама!» — очень медленно произнес он. Сердце Эмили заколотилось. Наконец настал момент, которого она боялась весь вечер. Ранее, в тот же вечер, Эмили получила сообщение. Сообщение от человека, с которым она не разговаривала почти 20 лет. Человек, которого она считала навсегда ушедшим из своей жизни. Сначала она почти удалила сообщение, но что-то тихое и незаметное внутри заставило ее ответить. А 3 часа спустя этот человек постучал в ее дверь. Эмили медленно и глубоко вдохнула. «Дниэл, мне нужно тебе кое-что сказать», — очень осторожно произнесла она. Дэниел посмотрел на нее замешанием, но все еще сохраняя спокойствие. А затем из гостиной послышался еще один звук. На этот раз это был мягкий, чистый звук шагов. Выражение лица Даниэля изменилось. В доме был еще один человек. Эмили тихо кивнула в сторону дверного проема гостиной. «Пойдем со мной», — сказала она.
Каждый шаг в сторону этой комнаты казался тяжелее предыдущего. Даниэль шел следом за ней, и в его голове уже крутилось множество вопросов. Они остановились у входа в комнату. Дэниел замер. У окна стоял мужчина. Он стоял к ним полубоком. Мягкий свет уличного фонаря проникал сквозь занавески, отбрасывая по комнате бледно-серый свет. Мужчина медленно обернулся. Время изменило его. В волосах появилась седина, а на лице морщины, свидетельствующие о долгих годах жизни. Но ни на секунду не оставалось сомнений в том, кто это был. Майкл Рейнольдс, его отец. На мгновение весь мир затих. Даниэль смотрел на него совершенно ошеломленный. В последний раз он видел своего отца, когда ему было 16 лет, и он искренне верил, что больше никогда его не увидит, пока жив. Даниэль очень медленно повернул голову обратно к матери. В его глазах читались растерянность и боль. «Вы его сюда пригласили?» — очень тихо спросил он. Эмили чувствовала, как тяжесть 20 лет невысказанных мыслей давит ей на грудь. «Никогда не думала, что сегодня вечером все так обернется», — прошептала она. Майкл заговорил впервые. Его голос был спокойным, мягким и осторожным. «Я знаю, что это совершенно неожиданно, Даниэль». Даниэль оглянулся на него, все еще пытаясь понять, на что тот смотрит. Человек, стоявший перед ним, был незнакомцем, и в то же время он был самым знакомым человеком на свете. Над всеми тремя повисла тяжелая гнетущая тишина. И тут Эмили кое-что поняла. Этот стук в дверь не просто привел ее сына домой. Оно, сопротивляясь изо всех сил, вернуло все прошлое обратно в ее дом. И ни один из них не был ни капельки готов к тому, что произойдет дальше. Если эта история вас тронула, пожалуйста, поставьте лайк и подпишитесь на канал, а также поделитесь своим мнением в комментариях ниже. И всегда помните, иногда один неожиданный стук может вновь открыть главы вашей жизни, которые, как вам казалось, были похоронены навсегда. Хотите, чтобы я немного подкорректировал тембр, внес небольшие изменения в отдельные фрагменты или сделал еще какие-нибудь мелкие корректировки?